Вот смотри, я еду, вот у меня нога. Смотри, ну вот что это такое? Я даже не могу рукой. Бля, я должен тянуться. Но у меня не всегда получается. Смотри, скользит. Смотрите, как надо. Ты едешь такой. И такой. Не скользит. Вот я стою, реально, ну, то есть... А отсюда можно открыть в эту сторону? Можно все. Вы, главное, заплатите. И рукой как удобно. Лайк.